вошел человек, скрывая возраст, скрывая мысли, шел по горам, а тучи висли, все время висли, но за плечами гитара пела, все время пела, душа от горного простора в пути звенела, всегда звенела. Пусть тучи били порою градом, пусть тучи били, дожди хлестали, врывался ветер, но не сломили. И пусть не горы теперь в пути, а твердь земная, ты, человек, вперед иди, дойдешь, я знаю. Стихи Людмилы Бевс читала Ирина Деева.